Рады вас видеть. Спасибо, что вы здесь. И что мы с вами можем опять слушать Слово Божие. Ну что, как вам известно, что по четвергам мы проповедуем о том, как состояться в жизни. Итак, продолжаем. Прошлый четверг мы говорили о том, что нужно написать, документировать. Нужно документировать те откровения, которые нам дает Бог. И мы также говорили о том, как получать эти откровения. Если кого-то не было, возьмите эти проповеди, они вам помогут. А сегодня хочу говорить о важности планирования для того, чтобы состояться в жизни. Важности планирования. Господь, в имя Иисуса, мы благодарим Тебя сегодня. Мы просим, чтобы Ты служил нам, чтобы Ты проговорил нам, чтобы Твое Слово стало дух и жизнь для всех слушающих. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Лука 14, 28 стиха по 32. Будем это место читать, но мы прочтем чуть попозже. Никто не может достичь или добиться особого успеха в бизнесе или в жизни вообще, если он не будет планировать свою жизнь, планировать свои дела, планировать свои занятия и планировать свои мероприятия. Если мы только будем спать, ложиться спать и просыпаться и надеяться на то, что сама жизнь будет толкать нас что-то делать, то мы ничего особенного и не добьемся. Если мы только будем просыпаться и ждать, чтобы кто-то нас толкал, тогда мы станем жертвой обстоятельств. Если мы будем только ждать, если мы просыпаемся и только ждем, что мы ходим на работу, я пойду туда, то мы будем иметь минимальные результаты, если вообще мы сможем иметь какие-то результаты в жизни. Есть сила в планировании. То есть, допустим, если вы зарабатываете $100, у вас должен быть план о том, что через, может быть, 2 месяца или 3 месяца вы хотите продавать больше товаров, вы хотите делать больше, работать больше, или что-то еще, приложить больше усилий, чтобы зарабатывать не $100, а $300, допустим, через 3 месяца. А потом вы должны сесть и просчитать конкретно, как дойти до этого $300. Просто поставить цель и сказать, я хочу зарабатывать $300, это иллюзия. Ничего само собой, просто так не будет. Просто поставить цель и говорить, а я хочу зарабатывать $300 от $100. И я верю, и буду молиться, и это будет. Не будет. Это будет, вы сможете больше зарабатывать, чем вы сейчас зарабатываете. Только если вы поставите эту цель, да, это первый шаг, поставить эту цель, что $300 хотите заработать, и тут же вернуться назад опять, и начать потихоньку, один шаг за шагом, начинать просчитать. Итак, чтобы зарабатывать $300, через 3 месяца мне нужно продавать столько-то товаров. А чтобы продать столько товаров, мне нужно столько-то работы осуществить. А чтобы это сделать, надо, просчитать все издержки. Надо просчитать все свои силы, все свои ресурсы. Какие у меня возможности, какие у меня ресурсы, какие у меня времени, сколько у меня времени в сутки, сколько я могу работать, сколько я могу продавать, сколько у меня клиентов, сколько у меня покупателей. Насколько я смогу увеличивать это все оборот 3 раза, сколько смогут у меня покупать это и так далее. Без таких
шатенне. Не просто наверу нельзя ничего. Наверу вы ничего не возьмите. Это то же самое, что наверу, это значит на шару. Очень много у нас таких людей, которые наверу. Я говорю, что это на шару. Они обманывают себя самих. Если вы хотите наверу брать, я верою беру. Вы когда-то слышали об этом? Я верою беру. Слушайте, это иллюзия. Вы верою ничего не возьмете. Ничего просто так вам не придет. Нужно просчитать четко. Причем, когда вы просчитываете все ходы и выходы, как прийти к этому результату, важно, чтобы вы посчитали запасной вариант, страховку, чтобы вы перестраховали себя один раз, и чтобы вы перестраховали себя еще и второй раз. То есть, чтобы у вас были 3 проекта, 3 разработки, 3 разные варианты. Что даже если вот по этому варианту я не заработаю эти $300, то точно запасной это самое пойдет. Я смогу вот так заработать. Если я вот так не заработаю, то в самый ужасный вариант, 3-й вариант срабатывается. То есть нужно уметь все просчитать до мелочи. И перестраховаться хотя бы 2 раза. Хотя бы 2 раза перестраховаться. Только так люди, которые добиваются успехами в жизни, и люди, которые имеют какие-то результаты, только так они добиваются эти результаты. А так ничего просто так не будет. А потом, если вы запланировали все, вы расписали все, и после этого вы начинаете молиться, тогда Бог дает благодать на эту молитву. Тогда Бог дает вам силу и идеи, чтобы все, что вы задумали, чтобы оно исполнилось. Но сначала надо его спланировать. Допустим, кто-то говорит: пастор, я знал, что я буду миллионером. Я говорю, как? Вот, допустим, очень много людей пишут ко мне в клуб миллионеров и говорят: мы хотим вступить в клуб. Вот я продам квартиру, это будет 50 тысяч, и я уже стану миллионером. Не станешь. Я всегда им говорю: напишите мне подробно систему, конкретные шаги, как ты планируешь. А что ты продашь квартиру? Что ты потом будешь делать? Кто-то говорит: я пойду и куплю или вложу какую-то недостройку. Это неплохая идея, но ты станешь миллионером таким образом только через 10 лет или через 20. Но если ты хочешь стать миллионером, надо получить максимум информации, чтобы знать, как шагнуть. Допустим, что я сделаю? Если я имею $50 тысяч, продал квартиру, $50 тысяч имею, я бы, наоборот, пошел бы и заложил эти $50 тысяч. Я бы $10 тысяч заложил бы в какой-то бизнес, или какой-то оборот, или какой-то фонд, или какой-то что-то, которое дает быстрый прибыль каждый месяц, который дает вам издержки. И с этой издержки вы сможете либо жить, либо платить проценты, которые вы должны платить. А потом еще другая $10 тысяч. Я бы снял, допустим, квартиру на полгода. Или на что-то такое. Поставил бы где-то для запаса, чтобы она обеспечивала меня, мою жизнь или мое жилье. А потом, вместо того, чтобы за $50 тысяч идти положить за одну квартиру, нужно взять эти $30 тысяч, которые остаются, и можно за эти $30 тысяч 3 квартиры купить. Как? Надо изучать этот вопрос. И можно его купить именно через разум, через планировку. Это просто дать задатку 3 раза по 10 тысяч, можно что-то купить. То есть новостройку или что-то. Просто заложить. А потом оттуда, то есть то, что вы дали, то, что работает на вас, вы платите налоги, проценты, которые идут. То есть нужно уметь планировать. И нужно уметь все расписывать. Все можно, и вы сможете лучше расписывать только после того, как вы имеете максимум информации. Поэтому Дух Совета, о чем говорится? Дух Совета говорит о том, что
чтобы разыскивать информацию, чтобы копать информацию, чтобы идти поиск информации, чтобы идти целенаправленно в поиск информации, чтобы непосредственно идти и искать все полезные. Спрашивайте у людей, пусть люди вам советуют. Возьмите в интернет, читайте статьи, возьмите газеты, читайте, нужно иметь максимум информации. Почему нужна информация, чтобы эффективно планировать? Потому что когда все информации будут на месте, тогда у вас есть большего шанса действительно попасть в десятку. Без информации ничего, никакого руководства духа не будет. Дух Святой может вам подсказывать только в пределе того, что вы уже знаете, что вам уже открыто. Если у вас нет информации, допустим, о компьютере, Дух Святой вам не начнет говорить о Винчестере. Потому что вы не поймете, о чем это речь. Если вы не имеете вообще никакой информации о международной торговле, Дух Святой вам не откроет бизнес в этом плане. То есть мы ограничены, даже Бог в нас ограничен объемом информации, которую мы имеем. Итак, если у нас будет информация, нам надо сесть спокойно и начинать считать. И тщательно просчитывать все наши варианты. Я не знаю, если кто-то из вас это слышал, когда я это уже говорил. Однажды во сне, 2 года назад или 1,5 года назад, Бог мне говорит, итак, что касается, когда я начинал считать эти проповеди, оказывается, Бог настолько интересуется этим вопросом, о том, чтобы поднять уровень его людей, чтобы люди зарабатывали деньги, чтобы ресурсы были. Во сне я слышу голос Бога, Он мне говорит, итак, слушай, что касается денег и бизнеса, если зарабатывать деньги, обрати внимание, 95% успеха в бизнесе и в зарабатывании деньги зависит от мелочей. 95% успеха в бизнесе, в деньгах зависит от мелочей. Надо быть скрупулезным, чтобы зарабатывать деньги. Если вы не умеете быть скрупулезным, если вы не умеете быть человек деталей, проверив все, каждый цифры, каждый последний товар, проверять 10 раз. Если вы не умеете быть скрупулезными, то ничего вас не ждет в бизнесе. Надо уметь быть детальными. Надо уметь проверять все до глубины. Перепроверять 2-й, 3-й раз. Надо уметь все бумаги рассматривать, все цифры вычислить и все бумаги вычислить. Кто не умеет это делать, тот не имеет будущее в бизнесе. Скрупулезность надо иметь, чтобы состояться. И скрупулезность, в чем это заключается в видимости? Это планирование. Человек скрупулезный, он планирует все. Скрупулезность и детали выясняются, когда вы начинаете разбивать все в маленьких частях. Именно эта скрупулезность выясняется в планах планирования. Слушайте, планируйте свой успех. Тогда будет она у вас успех. Кто не планирует свой успех, тот планирует свое поражение. Вы не планируете успех, значит вы планируете, но поражение. Не планировать успех, ничего не планировать, значит ничего не получить. Не планируете свой успех, значит вы планируете несознательно, косвенно планируете свое поражение. Не планируете успех, значит вы косвенно планируете свое поражение. Вы придете к поражению. Человек, который не планирует ничего, не планирует свой успех, он заклинает себя самого на поражение. Итак, если мы с вами хотим жить лучше через год, через 2, через 5 лет, нужно уже сейчас начинать планировать, что я буду иметь через 10 лет, через 5 лет, что мне начинать делать сейчас, как мне начинать себя вести сейчас, во что мне нужно начинать сейчас вкладывать, что мне начинать сейчас делать. Если вы это не начинаете делать, ничего не будет, чудеса не будет.
чудеса не будет. Даже сам Бог не сможет вам помочь. Вы начнете планировать, и если вы планируете, это значит, вы начнете действовать так же. Начнете действовать по вашему плану. Начнете делать, начнете забивать гвозди, начнете забивать коли, начнете забивать эти планы с малого до большого. Луки 14, да, мы говорили? 28 стиха. Ибо кто из вас, желая построить башню, не сядет прежде, и не вычислит издержек, имеет ли он, что нужно для совершения ее. Иисус самый лучший бизнесмен. Он говорит нам тут четко. Если кто желает что-нибудь построить, тут он берет как пример башню. Это то же самое можно говорить, если кто хочет построить свою жизнь, планировка нужна. Если кто хочет построить свою фирму, план нужный. Если кто хочет построить финансовую базу, план нужный. Если кто хочет построить семью, план нужен. Если кто хочет построить церковь, план нужен. Если кто хочет построить что угодно, чего вы бы не хотели построить, начинается с планом. А чтобы планировать, нужно сначала сесть. Сядет. О чем это речь идет, когда говорится о том, чтобы сядет? Это значит думать. Процесс мышления и размышления – это одно из самых творческих вещей, которые сможет с вами случиться. Творчество, все рождается в процессе размышления. И Бог, как я говорил в понедельник, Бог есть Творец, и Он живет внутри нас. И Он желает творить в нас, но главное, через нас. И когда мы сядем, иногда, когда мы находим времени, чтобы сидеть и размышлять, тогда идеи, но серьезные, начинают приходить к нам. Идеи приходят к нам по поводу того, как улучшить то, что мы делаем. Идеи начинают приходить к нам по поводу, как делать лучше, чем мы делаем. То, что я обнаружил, когда я беру пост и молюсь, и думаю, имею уединение, короче. Когда у меня есть время отдельно с Богом, молиться, молюсь на языка и не кушаю ничего. Тогда больше всего идей приходят ко мне в голове. То есть дух, мое тело, она подавлена в это время, моя плоть подавлена, но мой дух тогда становится острее. Мой дух тогда способен ловить информации, которые Дух Святой уже выпускает там в духовном мире. То есть, и поэтому в книге «Мудрости» я написал, если вы читали книгу «Мудрость», что если у вас какие-то планы, чтобы просто молиться в духе, хотя бы сейчас над этим планом, и тогда у вас начинают быть какие-то оригинальные мысли, идеи. Сядет. Речь идет о состоянии покоя. Речь идет о состоянии, когда вы делаетесь способными слышать голос Бога. Вы делаетесь способными ловить мысли. И поймите, друзья, чтобы построить любой вещь, бизнес или что, нужно покой, нужно хладнокровие. Вам нужно все детали просмотреть, ничего не пропустить. И как удачнее, и насколько удачнее вы это делаете, чтобы все просчитать. Люди, которые обычно делают, вы знаете, как у нас, да, в Союзе было, лишь бы пройти, какое слово мы используем. Люди, которые любят делать вещи поверхностно, не на ура, как мы говорим, на халяву, да. Люди, которые на халяву все любят делать, никогда не станут успешными по-настоящему. Вы помните, когда Советский Союз развалился, сразу какие-то люди стали миллионерами. А вы знаете, потом вся страна начала жаловаться. Вы знаете почему? Потому что вся страна
никто не умел ничего делать. Нас не учили творить. В одном, вы пойдите на фабрику, допустим, или один или два человека специалисты, а остальные просто повторяют то, что им говорят. Никто не может соображать сами. Поэтому, когда свобода пришла, вот эти два вырвались и стали миллионерами, богатыми и так далее. А все остальные только их ругают. Собрали наши то. Нет. Это потому что шустрые и умные люди, они умеют всегда выскочить. И когда есть возможность. Поэтому те, которые работают на халяву, лишь бы, быстро, лишь бы побыстрее, я же сделал, побыстрее, лишь бы побыстрее. Халява ничего ни к чему хорошему не приводит. Халява ни к чему хорошему не приводит. Халява только приводит к самообману, халява только приводит к тому, что поверхностные какие-то вид. Слушай, делать просто вид, ты никого не обманываешь, кроме себя. То есть делать вид, что ты уже сделал, что ты сделал максимум. На самом деле, не копать до конца, не веревать коры, то все равно успех не будет. Успех приходит только к тем, которые не на халяву работают, а те, которые непосредственно, постоянно, качественно копают до глубины, еще перекопают, еще проверяют, еще все делают. Они не теряют деньги. Допустим, вам принесли контракт, и вы сказали, все написано там, все хорошо, все, вы подписали. Люди, которые вот так работают, потому что тебе сказали, хорошо, все подписал, однажды попадешься. Однажды подпиши такой контракт, который тебя в тюрьму, либо в тюрьму, или банкротство даст. Но люди, которые возьмут контракт, прочтут все детально, каждую линию, через строк, еще и проверять, с какими-то юридическими, еще и проверять направо, налево. 3 раза проверять, вот эти люди могут к чему-то прийти разумному в жизни. А те, которые просто лишь бы делать, спешат все делать, они ни к чему хорошему и ни к чему великому не смогут прийти. Вот жизнь такая. Мы должны с вами научиться солидно, основательно работать. Только тогда мы можем иметь результаты. Итак, Иисус об этом сам и говорит. Ибо кто из вас, желая построить башню, не сядет, это говоря о состоянии, не спеши. Это еще одна проблема в бизнесе. Люди, которые спешат все делать, халява от чего идет? От того, что от им все сразу все иметь. Не заслуживая это дело, не копая до конца, спешит. Лишь бы гонишься. Раз, уже сделал. Слушай, деньги или успех, который быстро приходит, оно также быстро уходит. Одна девушка ко мне подошла в церковь после того, как я считал что-то подобное, и говорит, пастор, вы обо мне проповедовали. Я говорю, в чем? А потому что мне было 18 лет, и мне очень хотелось сразу хорошая жизнь, сразу хорошая машина, сразу хороший дом. И тут моя мама работала с кем-то, какой-то бизнесменом, и он начал на меня делать глазки, и я вижу, что он не женат, у него все уже есть, а зачем мучиться? Поэтому, когда он мне взяла это самое, я пошла с ним, загрешила и стала его женой. Теперь мы уже живем, вроде бы все есть. Отдельную машину, квартиры, сколько хочет, дом. Но зато вместо того, чтобы этот человек был мужем, который берет ответственность за меня и так далее, он стал боссом, господином, который только угнетает. Делай то, иди туда. То есть жена должна быть партнер, равноправно. А тут не то, что равноправно, это диктатор дома, это просто рабину взяли домой. Это как служанка, служанка, которая нужно там в постели использовать, в кухне использовать. Но хотела все сразу и получила, но стала не личностью из-за этого. Когда мы хотим все сразу иметь, не пошла в школу, на образование, не без образования, ни институт, ни личности, куда пойдешь?
Ni situ nishivo neto. Rebiono gdoba. Kuda paidios. Ni kuda nishivo neto. Poshva neto. Toshto oshesa. Toshto dobivaisa. Naura bistra leko. Anani ustoshiva. Što viznane. Поэтому Бог всегда нас учит о том, чтобы основательно подходить к вещам, качественно делать вещи, чтобы все, даже если никто не проверяет, даже если никто не узнает, даже если никто вас не просит об этом, не надо, чтобы кто-то просил, но ты знаешь, что это должен быть принцип нашей работы, это должен быть наш личный закон, нрава, что мы делаем все основательно. Мы делаем все как для Господа. Это есть то, что над нами работает, и это нас улучшает и улучшает наши товары также. Итак, пускай сядет и прежде вычислит издержек. Издержки, слово издержки здесь имеется в виду детали, цифры. Пускай вычислит. Число, это значит считать. То есть издержки имеется в виду, что не просто говори, у меня 10 тысяч долларов сейчас, потом будет 5 тысяч долларов, потом только бросать словами так, это не пойдет. Издержки, счислять, значит сидеть, счислять, издержки, планируйте свой успех, чтобы не планировать свое поражение. Планируйте, каким образом вы планируете заработать эту новую стадию, которую вы хотите заработать, или прийти на новый уровень, который вы хотите прийти. Планируйте. Это как я сейчас вижу, что Бог делает в моем служении. Я сказал Богу, я договорился с Богом, я до 40 лет буду служить в Украине, чисто для Украины. Но с 40 лет буду работать на мир, Европу и мир дальше. И я вижу по этим, что все просто так идет. Даже сам Бог идет впереди. Я планировал, я некоторые вещи делал. Я точно знаю, что у меня будет через 20 лет, через 25 лет. И эти планы, они меня позволяют. И когда я сейчас уже приближаюсь к 40 годам, я вижу, как Бог начинает мои желания и мои планы. То есть благодать идет только, когда вы уже все свое сделали. Когда вы уже со своей стороны выполнили все, когда вы сделали свой максимум, свое самое лучшее, тогда благодать приходит. Тогда ваша молитва начинает работать. Тогда благодать и чудеса — это Бог начинает делать то, о чем вы не можете думать или помышлять. Он говорит, что я буду делать намного больше, то, что вы не можете помышлять. Несравненно больше того, что вы можете помышлять. Почему Бог это говорит? Если вы можете делать и помышлять, то вы должны сами делать. Бог будет делать то, чего ваши силы уже не хватает. То есть вы должны делать все, о чем вы можете помышлять. Делайте это сначала. Тогда Бог придет и сделает то, о чем вы не можете помышлять. Вы должны делать пока все то, что по вашим силам. Когда вы это делаете, вы оказались верным в этом плане. Тогда Бог начинает делать то, о чем, то, что не по вашим силам. Но пока мы не сделаем то, что по нашим силам, Бог не сделает то, что не по нашим силам. Вы понимаете, что мы говорим? То есть Бог чудеса и так далее. Но чудеса не будет у тех людей, которые прежде не воспользовались и не использовали полно их возможности, их ресурсы и способности. Вычислить издержек, имеет ли он, что нужно для совершения ее. Некоторые люди, харизматики, верующие, говорят, это у тебя веры нету, а где тогда вера, если все считать? Вера верой, но вера будет работать только после того, как вы уже сделали все, что вы сможете делать. То есть ты должен издержку свою просчитать, все то, что от тебя зависит, ты должен полностью свою часть выполнить, и когда ты уже выполнил все то, что твоей силы, то, что твоей способности,
Тогда начинает very бога. Но ты должен Богу сначала показать. Твои цифры, факты, статистики, что ты уже все прочитал, ты уже все сделал, ты уже все подготовил. Все, что ты может вообще быть в твоей силе, ты уже сделал, и тогда Бог начинает делать то, что не в твоей силе. Все чудеса иногда, друзья, которые мы ожидаем от Господа, не будут, пока мы не сделаем все, что мы можем. Допустим, один человек мне писал письмо по интернету, у нас завтра будет пресс-конференция, и веб-конференция, и говорит, пастор, вот я знаю, что я призван Богом, чтобы служить, но Бог почему-то я не слышу его, он мне не проговаривает. Вот он мне еще не проговорил, поэтому пока он не проговорит, я не пойду служить. Хотя я знаю, что он меня уже призвал, но я жду, чтобы он специально проговорил. И он тут же он сам говорит, я знаю, что есть два пути, как войти в служение. Либо чтобы Бог сам проговорил, либо чтобы я стал делать потихонечку, быть верным малым, а потом Бог меня поставит на другим. Но он говорит, я не хочу второй вариант, я не хочу начинать с малого, я хочу, чтобы Бог сразу меня проговорил и поставил в служение. А это неправильно. Почему? Потому что Бог так не работает. Бог есть Бог принципа, Бог есть Бог степенности. Бог тебя не возьмет сразу, Он ждет. Я ему говорю, Бог тебя не проговорит никогда, пока Он не убедится в том, что ты верен малом. Ты возьми и начни служить в чем-то малом. Мало того, что ты служишь в чем-то малом, начни служить чужому. Когда ты будешь верен малом, и мало что в малом, и в чужом, это принципы Бог дает нам. Тогда Он даст тебе свое. То есть, ты просто думаешь, что я жду, что Бог мне дал, а потом я пойду, буду делать все, и буду... Нет, если ты сейчас ничего не сделаешь, когда Бог придет и даст тебе, ты ничего тоже не будешь делать. Бог тебе не будет доверять, пока у тебя не будет какие-то плоды. И это то, о чем Иисус здесь говорит. Считай издержки, сделай все то, что ты можешь считать. Просчитай все твои самые. Когда ты сделаешь свой максимум, тогда ты имеешь право только рассчитаться на Бога. 29 стих. Дабы, когда положит основание и не возможет совершить, все видящие не стали смеяться над ним. И знаете, очень часто из-за того, что верующие не имеют такой разумной веры, они стали посмешищами для родственников. Сколько из нас, наши родственники, или мужья, или родственники неверующие, смеются, что тебе дает свою церковь. Они думают, что церковь тебя должна давать. Что тебе дает то, что ты ходишь в церковь. Покажи, какой результат. Вот мы не ходим в церковь, и у нас лучше то, и у нас лучше то. И даже ко мне приходят верующие люди, говорят, но кто-то родственники мои, или кто-то мои супруги, они зарабатывают, у них получается, а у меня, я хожу в церковь, не получается ничего. Не потому что Бог тебе не дает, потому что Бог тебе и не даст ничего, пока ты сам не начнешь планировать свои дела, начинать быть верным в этих планах, начинать исполнить эти планы, быть верным тем, то, что ты поставил цели, которые ты поставил перед собой. И тогда, только после этого, Бог может прийти и начинать помогать. Итак, давайте я вам дам некоторые советы, когда в плане, в области планирования. Некоторые советы в области планирования. Если планировать свои планы, свои какие-то планы, возможно, желательно не бросаться в какой-то великие цели сразу. Не бросайтесь сразу какие-то далеко идущие цели, какие-то мечты, какие-то большие сразу. Ты еще не заработал 1000, ты уже за миллион говоришь. Успокойся. Сначала поставь план на 1000, а потом будешь говорить за миллион. Ты знаешь, те, которые заработали миллион, у них структура, у них система, у них рабочие, у них состав клиентов, у них научиться хотя бы домашнюю группу строить. Прежде чем построить бизнес, где 100 человек будет работать или 200 человек будет работать. То есть не бросайтесь ставить большие масштабные цели. Начните с маленькими целями.
Поставьте себе прежде всего маленькие задачи, маленькие цели, которые вам по силам. Это один совет. Второй совет. Не надо вам сразу ставить себе много-много, слишком много целей. 20 пунктов там. Я сразу все 20 буду добиться. Или сразу все 20 буду делать. Или 10. Слушай, если ты еще еле-еле с одним справляешься, зачем тебе 3 цели? Поставь себе перед собой одну цель какую-то. И все твои силы, энергию, выложи на эту цель. Закончи это. Соверши какой-то успех. Пускай будет какой-то результат по этой цели. Это как я. Посмотрите. Я вас учил, церковь нашу, о духовности. О том, чтобы любить Бога. Чтобы влюбляться в Бога. Чтобы Бог стал вашей, это самое, 10 лет нашей церкви. Только об этом учил. Чтобы мы влюбились в Бога. Чтобы Бог, духовное развитие. Это духовное развитие уже стало вот так. В Божьей голове. А потом, после этого, мы начали учить о том, что надо в общественности, социальное служение, политика и так далее. То есть, вы уже имеете какой-то результат духовно, не останавливайтесь на это, не начните гневать, не гнить в этом одном. Не надо быть состоем в этом. Идите дальше. И сделайте что-то в другом направлении. Добивайте успех опять в социальной сфере. Или добивайте успех в работе с людьми, в понятии команды. Или в политическом плане. Добивайте успех. Но у вас должен быть до того какой-то успех. А потом я начал говорить за финансы. Если у вас уже был успех в чем-то, теперь войдите и покорите уровни тоже финансовые. То есть по одному. Из-за того, что многие хотят сразу слишком много целей добиться, и поэтому они не могут ничего вообще добиться, ничего не получается. Бросаются слишком направо-налево. Я лично, как я делаю обычно 3 вещи одновременно, потому что я могу. Я делаю 3 цели разные, минимум 3 цели ставлю перед собой. Если бизнес какой-то делать, я ставлю 3 направления. Если служение какое-то делаю, я 3 уровня. Почему я делаю? Я всегда люблю делать не одно дело, чтобы, если это разрушится, чтобы не быть у разбитой каретой, а иметь сразу некоторые направления. Но не надо ставить слишком много этих целей. То, что только вам по силам. Следующее. В прошлый раз мы говорили о важности писать. Написание, наше видение, откровение, что Бог дает нам. Но на этот раз я еще говорю, что пишите или напишите только те цели, которые вы чувствуете, что вы сможете быть полностью преданы. Вы сможете отдать себе этим целям полностью. Вы сможете все свои силы. Вы чувствуете, что я смогу полностью отдаться. Я смогу все мои силы, все мои знания, все мое свободное время, все мои... Если вы сможете полностью заняться этим делом, тогда запишитесь и начните именно этим делом заниматься. Полностью. То есть, если вы сможете полностью заняться этим делом, полностью отдаваться, все силы ваши, распишите в свои силы, свои возможности, свои ресурсы, свои резервы, свои издержки, свои физические возможности. Если вы поразделите, вы видите, что я смогу быть и таким же образом посвященный этому, как и этому. Вот это именно. Если есть какие-то еще силы, там еще цели, которые, может быть, через какое-то время только у вас будет, то пускай, пока не спешите. Уделите все время, все ресурсы ваши, все силы ваши, чтобы бить и идти осуществлять вот эти цели, которые вы чувствуете, что по зубам вам, по зубам. Следующее. Если вы так делаете, вы так пишете ваши цели, то отпадает от вас всякие мелочи, всякие лишнее.
Надо научиться избавиться от лишнего, второстепенного. Все второстепенные отойдут во второй план. То есть, вы знаете, слишком часто у нас с вами слишком много пустых дел, которые занимают наше время. Мы даже не замечаем это. То телевизор мы смотрим по 5 часов или по 2 часа, то еще чем-то мы занимаемся. То есть очень много пустота, второстепенные вещи, которые берут наши силы, наши энергии. Но если мы будем иметь фокус и целенаправленные цели, оно помогает нам избавляться. И если мы будем посвящать свои силы и энергии, время этим целям, исполнению этим целям, оно помогает нам избавиться от излишней или второстепенной дела. Да, вы занимаетесь приоритетом, и таким образом вы экономите силы, и вы не то, что экономить, не надо сэкономить силы. Имеется в виду, чтобы вы сосредоточили все усилия и силы, не сэкономить, но на определенные 2-3 вопроса. Но так был погружен, чтобы вы были настолько погружены в этих 2-3 вопроса, что вам некогда смотреть на какие-то детали или второстепенные вещи. То есть полностью всеми силами своими, всеми фибрами своими, делами своими заниматься той целью, которую вы перед собой положили. Примите решение, следующий совет, примите решение тратить время только на те вещи, которые способствуют исполнению вашей цели. Только те вещи, которые способствуют исполнению вашей цели. Время, это дороже денег порой. Время деньги, но время жизни, время дороже денег. Поэтому используйте, тратите ваше время на то, что помогает вам исполнить и приближает вас к вашим целям. Следующий совет. Дайте себе достаточного времени для исполнения определенной цели, определенной задачи. То есть не спешите, дайте лишнее время, то есть достаточное времени. Не скажите, я это сделал за 2 часа. Дай дополнительно 2 часа. На всякий случай. Дайте себе достаточного времени для исполнения определенной задачи, которая перед вами. Тогда вы сможете быть точно уверены, что я это точно сделал. Не сделал за 2 часа, то хотя бы за дополнительные 2 часа точно сделал. Понимаете, да, что я вам говорю? Потому что если вы поставите себе временные промежутки такие сжатые слишком такие тесные, то вы потом будете сами находиться под давлением. И мало того, что под давлением находитесь, вы не сможете идти исполнять следующие цели уже. Сегодняшняя цель не получилась, а потом накопляется слишком. Если накопились вот так, потом у вас будет сбой рано или поздно. Потому чтобы избежать сбоя и накопления задач и труда, лучше дать себе одно какое-то задание или задачу и ставить перед собой и дать себе также достаточного времени для исполнения этих задач. Поймите и запомните, что если что-то делать хорошо, если вообще что-то стоит делать, то нужно его сделать наилучшим образом. То нужно его сделать хорошо. А чтобы что-то сделать хорошо, всегда нужно тратить на это и время, и усилия. Нужно время и усилия, чтобы что-то делать качественно. Ничего просто так, опять я говорю, что халява, да? На халява ничего достойного не делается. На халяву ничего ценного не делается. На халяву ничего долгосрочного не будет. Никакой цели долгосрочного и прочного не создается на туда-сюда бежать на халяву. Если что-то ценное, значит кто-то потратит на него время. Если что-то ценное, значит кто-то потратит на это энергию, усилия.
и старание. Если что-то ценное вообще, что-то хорошее, значит на это потрачено время. Поэтому к чему я это говорю вам? Не спешите никогда делать что-то. Делайте спокойно, основательно, но усиленно. Тратите качественное время, качественное усилие, качественное старание. Приложите все. Когда вы сделаете качественное, она будет жить надолго. И она сможет вам давать намного больше прибыли и больше благословения, чем вы сможете себе представить. Следующее. Следующий совет. Будьте честными с самим собой. В чем честным? Признайте себе, где вы слабы. Когда вы делаете свои планы, признайте себе, что я слаб в этом плане. Я знаю, что я недостаточно хорош. Если вы будете признавать себе, где это преимущество, признание и искренность самим собой, это то, что если вы признаетесь в том, что вы слабы в этом плане, вы сможете идти и приобрести силу. И идти и заниматься. Потому что вы видите, что вы слабы. Тогда вам хочется себя подкреплять в этом плане же. Вам захочется себя толкать в этом плане. Если вы делаете вид, что я не слабый, тогда вы не сможете приобрести силу, вы не сможете приобрести, вы не сможете заниматься над этой слабостью. Потому что вы обманываете себя, и вы не сможете его укрепить, эту слабость вашу. Итак, не только слабость, надо быть искренним собой. Надо быть самим собой искренним тоже в том, какие у вас действительно таланты, где вы одарованы. И напишите это. Напишите, где мою сильную сторону. Вот здесь я силен. Здесь я могу. И тогда улучшайте эту сильную сторону. Где ваш талант. И признайте себе тоже, где вы не одарованы, где нет таланта. И не тратьте времени делать то, чему вы не способны. Пригласите других, пускай они это делают. А вы утвердите себя больше в том, чем вы способны. Там, где у вас получается. Где вы талантливы. Также будьте искренни с собой по поводу времени. Сколько времени у меня есть? И как я трачу свое время? Будьте искренним самим собой в этом плане также. И распишите это все то, что вы делаете по времени. Многие люди говорят, я это сделал за 2 часа. Но на самом деле он за 6 часов не сделает. Будьте искренними. Будьте искренними. Считайте, сравните и соответствуйте, или как там, сравните действительно ваши силы с вашей времени, ваши возможности со временем, как это сказать? Сопоставляйте, да? Соизмерите свои способности по времени. Распишите это на время. Что 2 часа, за 2 года можно ли я добиться такой цели или нет? Лучше больше времени дать, чем меньше. Лучше, чтобы раньше вы совершили это задание, чем позже. То есть будьте искренними по времени также. А также, последнее, будьте искренними в вашей возможности и ресурсы. Какие ресурсы у вас есть? Будьте искренними самим собой. Скажите, вот это реально. Что реально у вас, чего не реально. Вот. А также я хочу пригласить людей сейчас в зале, кто в курсе, кто знаком с этой темой, которую мы сейчас проповедуем сегодня. У кого были горькие опыты или наоборот положительные опыты. Если у вас были хорошие или плохие опыты в этом плане, пожалуйста, по поводу деталей и мелочи, важность мелочи, планировки и деталей. Пожалуйста, поднимите ваши руки и подойдите сюда. Кто бы хотел свидетельствовать в этом плане. Подойдите сюда, я вас жду. Только не ждите, пока я буду 10 раз об этом говорить. И не приходите через 5 минут, когда все уже выйдут.
Не надо по-украински. Надо это сделать вовремя. Раз, два, три. Все, кому близко эта проповедь, и кто считает, что да, это правда, пастор говорит, вы идите побыстрее на сцену. Еще один пункт. Псалом 45, 11. Находите время и энергии заниматься только самыми важными вещами. Самыми важными целями и задачами, которые перед вами. Вещи, которые не очень важны, можно поручать кому-то. А вы занимаетесь только самыми важными. Воскресенье, вы в курсе, да? Что в воскресенье на служение помазания приезжает к нам еще одно агентство новости, информационное агентство. Кто из вас видел то, что BBC показала нас? Это приятно или нет? Теперь хочу сказать, что еще другое, покруче, чем BBC. Приезжает, покруче, чем BBC, чем CNN. Это информационное агентство Reuters. Кто слышал о Reuters? Теперь послушайте, о чем речь тут. Если Reuters снимут нас, это значит, весь мир уже нас увидел. Потому что Reuters это те, которые распределяют информацию. И они не просто снимают для себя, нет. Они ничего не передают. Они снимают для мира, и все покупают у них. Они раздают всем средства массовой информации. Все газеты, все журналы, все телевидения получают у них, заказывают у них новости. Вы понимаете смысл, да? То есть, если этот один Reuters придет сюда, это то же самое, что 20 тысяч журналистов сюда пришли. Поэтому я хочу, чтобы вы оделись хорошо в воскресенье, чтобы вы были веселыми, чтобы вы молились об этой съемке, об этом деле, и чтобы вы молились, чтобы мы пришли завтра и молились об этом, чтобы действительно через это Reuters, чтобы Бог что-то делал. Чему я говорю тоже? Вы помните, я вам сказал, что я планировал после 40 начинать заниматься миром. Именно после этого вот, как я планировал свою жизнь, как я все это и работаю в этом плане, Бог начал делать чудеса, то, что я сам не мог бы делать. Это BBC, Reuters, Wall Street Journal, все эти вещи. Это есть конкретные вещи, которые только Бог может делать. И оно подтверждает о том, что когда мы делаем свою лучшее, Бог все остальное делает. Следующее объявление. Зимний пост у нас будет с 7 по 13 декабря. Нужно оплатить и регистрировать до 1 декабря. Кто не заплатит за пост до 1, он не попадет на пост. Также объявление. Одна газета, крупная газета в Украине, один наш брат стал главным редактором одной крупной газеты. И у него план поменять все старых, безбожих редакторов, журналистов, корректоров, секретарей, специалистов и других. И он просит меня сделать объявление такое. Если вы журналисты, или вы редакторы, или вы корректоры, или секретари, или другие специалисты по изданию газеты или журналов, чтобы кто бы хотел работать на украинской, общеукраинской газете и на общеукраинской уровне, что вас хотят брать на работу. Позвоните на 2 этаж в офис ко мне, 553 1538 по телефону офиса и зарегистрируйтесь. Скажите вашу специальность, кто вы, и вас пригласят на собеседование. Есть там свидетельства? Мы не расходимся, потому что иногда через эти свидетельства больше иногда Бог раскрывает нам истину, чем через саму проповедь. Потому что практика, не только теория, но практика. Здравствуйте, дорогая церковь. У меня такое свидетельство. Где-то 2 года назад мне Бог дал откровение, что я должна закрыть свой бизнес и поменять сферу деятельности. Я занималась торговлей,
на рынке, у меня было несколько точек, и я это все закрыла и пошла в бухгалтерию, совсем в другую сферу области. И мне было, конечно, очень страшно. И я спланировала, почему страшно, потому что я не киевлянка, я здесь живу, снимаю квартиру, у меня на руках ребенок взрослый, он учится в школе, но его нужно содержать. У меня отец умер, мама пенсионерка, помогать некому, с мужем развелась очень давно, тоже он где-то в Москве, тоже не помогает, то есть все на мне. И, конечно, мне было очень страшно послушать Бога и довериться и пойти, но я все спланировала. Я спланировала самый худший вариант. Я очень волнуюсь, потому что это было в моей жизни. На практике это прошла. И я просчитала несколько вариантов. Сначала лучший, потом похуже и, конечно, самый худший вариант. И, как всегда, конечно, получился самый худший. Но так как я морально была к нему готова, это помогло, когда было это со мной очень тяжело. Видите, если бы она только один вариант имела, все, не получилось, она бы разбилась. Да, это потому что, благодаря тому, что она имела эти 3 плана, 3 варианта, то она была готова к этому. Да, в жизни всегда почему-то получается самое худшее. Но тогда, когда ты к нему готов, и когда оно уже происходит, это не так тебя, по крайней мере, это тебя не убивает. И меня это, когда я была готова к самому худшему, не убило и помогло выжить. И, скажем так, очень жестко прошла, только сейчас понимаю, что Бог поддерживает, просто тебя протянул, как у нас поговорка есть, фанера над Парижем. Так где-то там что-то ссадины, немножко там конфет сладких ребенок не поел, того всего, то есть это легкие ушибы, ссадины, которые зашли. Сейчас уже, сегодня, знаете, что цены были $100 за квартиру, сейчас 400, я это обеспечиваю, ребенок мой учится, и я себя содержу, я считаю это достояние. Конечно, у меня еще большой в пути цель, достижение, но, по крайней мере, я стою сегодня твердо на ногах, я не занимала, я не была в долгах, и я сегодня, скажем так, на уровне даже киевлян более-менее свободна в средствах. Это только слава Божья. Если вы платите $400 за квартиру только, киевляне это не платят. Просто живая, это радует. Слава Богу, но уже пора планировать свою квартиру. Да. Здравствуйте, дорогая церковь. И я хотела бы тоже засвидетельствовать о планировании. Я студентка 5-го курса, и до 4-го курса я не планировала свой успех, но это было как-то пространно, как по вере больше. Потому что многие люди, и у нас такой менталитет. Абстрактно. Вы знаете, если я просто думаю, Боже мой, почему нам не так повезло, мне лично, чтобы слышать такие учения, когда я был студентом или молодым. То можно было такое сделать. Тем более, если вы молодые, можно быть студентом и уже стать миллионером. И уже планировать свою жизнь так, что будучи студентом, ты не от родных зависишь, ты уже все знаешь, что тебя ждет. И я тогда еще, я тоже не киевлянка, и потому я думала о том, как мне нужно снимать квартиру, как ее купить. Все говорят, нереально. У нас менталитет такой, что люди не любят планировать, все так, а потом созвонимся, И после 4-го курса мне нужно было деньги, чтобы снимать квартиру, и я вообще мечтала о собственном бизнесе. Но где бы он был, я не знала. И Бог же, вы понимаете, Он такой... И потому что люди не хотят, особенно приезжие в Киев, студентки, девушки, красивые, молодые, да, не хотят планировать, вот что гонит их все на панели. Они заканчивают жизнь проститутками, алкоголиками и наркоманами. А потом их вот так используют, а потом с машины выбрасывают. Каждый год по 9 трупов находят девушек, такие студентки, которые сюда не хотели планировать и не хотели спланировать свой успех. Да, это правда, потому что я жила в общежитии, в моем окружении, то есть девочки живут за счет богатых мужчин, и потому я это все видела, я не хотела так жить, я хотела жить по-другому, но не знала как. И Бог просто непредсказуемый, Он дал мне свой бизнес уже в 22 года.
То есть я пришла в компанию Mary Kay, хотя я никогда не думала, что я буду заниматься сетевым маркетингом. И тут я столкнулась с таким, что у меня нет начальника, вы понимаете, что я не знаю, что мне... Вот я пришла на работу в 9 часов, и 5 я ушла. То есть мне нужно самой планировать свой день. И, Это самый лучший бизнес. вы понимаете, а это тяжело, потому что когда тебя никто не гонит, это же, это с одной стороны хорошо, с другой стороны это плохо, потому что сам себе начальник. И потом, год назад я завела ежедневник. И что я вам советую, потому что каждый день, видя свои планы, вы уже просто не можете как бы отходить от них. И даже если что-то не получается, я пишу, допустим, 6 важных дел. По совету уже миллионеров пишу 6 самых важных дел. И если даже какое-то дело не получается, то 5 дел уже я сделала. То есть не всегда получается, все то, что я запланировала, но 80% получается. В учебе, наверное, не в институте, а в учебе в жизни, да, потому что это самое главное. То есть то, что в университете учат, это одно совсем. А то, что они учат, чтобы мы приходили к начальникам, то есть приходили на работы, как мы привыкли, да, отработали целый день и ушли, получили свои $200 в лучшем случае, да, на государственной службе, и ушли. А как заработать миллион, там не учат. И потому, слава Богу, что вы здесь, и слава Богу за пастыря. Как у тебя сейчас это дело? Когда ты начала планировать, какой результат этого бизнеса сейчас? Сейчас в моем бизнесе я будущий лидер бизнес-группы. Сейчас я уже, Молодец. Лидер бизнес-группы – это частный предприниматель. То есть если я исполню с Божьей помощью эту программу, через 4 месяца я буду зарабатывать от $700. Молодец. Спасибо. И это уже студентка, да? Здравствуйте, церковь, будьте Но благословенны. проблема наших людей в том, что люди не любят вот так пойти, вот как эта девушка пошла работать в Mary Kay или Oriflame или что-то. Люди не хотят. Какой-то морвей. Я продавать какие-то парфюмерии. Я лучше найду. Ничего достойного в жизни легко не получается. Нигде, никогда. Ничего прочного в жизни не бывает без труда. Если вы не готовы вложить в себя полностью какое-то дело, сколько людей в этой церкви приложили заниматься и Mary Kay, и Amway, и Oriflame, и другие. Это надо продавать, это надо носить. Это больше тебя, значит, ты слишком крутой, чтобы быть успешным. Никогда не будешь. Будешь кому-то ходить секретарем, работать или землю мотать, там, уборщиком работать. Но это такой бизнес, такие бизнесы, которые позволяют и помогают человеку развиваться. И не только развиваться, продавать товары, а стать личностью и иметь самостоятельность. Здравствуйте, церковь, будьте благословенны. И я хотела сказать, у меня короткое свидетельство такое. Я хотела сказать о том, что вот пастор проповедует, это очень актуально вообще. Если кто-то занимается бизнесом, ты постоянно сталкиваешься с этими вопросами, с этими моментами. Вот, и оно настолько очень помогает. Вот я, допустим, раньше вот по поводу планирования, вообще там по поводу планирования доходов, расходов, я думала, что только бухгалтерия там на предприятиях эти занимается. Вы знаете, я когда стала планировать для себя, вообще это настолько просто, классно, это такое откровение пришло. Я стала планировать расходы свои, вот как бы тоже расписывала по статьям, на что уходят там, допустим, финансы, какие-то категории расходов. Я там увидела, например, что много уходит на мобильный телефон. Вот. И вы знаете, когда я стала планировать расходы... Кто-то мне на дне, кто-то мне подарил новый мобильный телефон, Motorola, и когда я сейчас начал это носить, один брат нашей церкви здесь подошел ко мне и говорит, слава Богу, пастор, теперь мы сможем вам сказать. Я говорю, что сказать? Потому что до того какой-то телефон у меня был. Какой-то LG 2002 года. И они говорят, пастор, это нам так стыдно вас видеть, что вы носите
LG 2002 года. Телефон, что это такой позор, это не солидно вообще говорят. Это такой, они говорят, мы смотрим на вас, говоришь, как это пастор на это не обращает внимания? Как это? А я смотрю на них, эти ребята, они носят такие дорогие, они никто вообще. Еще ничего не достигли в жизни, меняют. Каждые полгода, каждый год меняют телефоны, тратят на это какие-то $200 в год. Они даже не замечают детали. Очень хорошо, что она это говорит. А я говорю, мне все равно, если бы кто-то не подарил это, я бы никак... Билл Клинтон подарил мне телефон, поэтому я Моторола это. А так я бы все равно. Раз этот телефон еще работает, раз этот телефон 2000 года еще служит, почему бы нет? Я не знаю, как люди, иногда мы идем настолько за модой, что мы голову теряем. Поэтому очень важно, что она говорит, что она начала планировать свои расходы и поняла, что много денег идут на мобильные телефоны. Сколько из нас здесь есть мобильный телефон? Проще спросить, у кого нет вообще мобильного телефона? Говорят, что у 90% в церкви есть мобильный телефон. Это радует. Это очень хорошо. Но только не надо, то есть, но нужно пользоваться, чтобы, если вы бизнесмены, то есть, но только не надо быть одержимы от мобильного телефона, что каждый месяц или каждые полгода меняете. И я хотела сказать, что вот у меня тоже, вот как пастор говорит, очень большие расходы были по поводу телефона. И вы знаете, я как только спланировала, поняла, что большие расходы идут, буквально на следующий день там я встречаюсь с сестрой из нашей церкви, она мне предлагает там условия очень, по льготным тарифам, то есть где-то в раз 5 ниже, чем получается, где-то раза 4, чем у меня выходило ежемесячно. То есть Бог благословляет сразу же, как бы. Вот. И я хочу сказать, что я занимаюсь бизнесом, с кредитованием, взятием кредитов. Вот. И если нужно, то можете обращаться. И каждый вторник мы в 7 часов вечера собираемся. То есть если нужно кому-то спланировать свои доходы, расходы, то есть тоже мы будем говорить и по этому поводу. Спасибо. Господь, мы благословляем Твоих детей. Опусти нас миром сегодня. Господь, дай нам быть не только слушателями, но и делателями. И дай, Господь, чтобы это слово пошло и освободила многих людей, принесла им радость, мир и благодать во имя Иисуса. И весь народ Божий скажет: с миром Божьим вам.